ездила одна графиня. Звали как, не помню, право. Она была богата, молода, входила в церковь с шумом, величала, молилась гордо, где была горда. Бывало, грешен, все гляжу направо, все на нее, параши перед ней. Казалось, бедная, еще беднее. Порой графиня на нее небрежно бросала важный взор свой, но она молилась Богу тихо и прилежно, и не казалась им различена. Смирение в ней изображалось нежно, графиня же была погружена самой себе в волшебстве моды новой, своей красе надменной и суровой. Она казалась хладный идеал тщеславия, его бы в ней узнали, но сквозь надменность эту я читал иную повесть, долгие печали. Смехи не жало, долгие печали. В них-то я и вникал. Не боли взор, они-то привлекали. Но это знать графиня не могла. И верно в список жертв меня внесла. Она страдала, хоть была прекрасна и молода, хоть жизнь ее текла в роскошной неге, хоть была подвластна фортуна ей, хоть мода ей несла свой фимиам, она была несчастна, она страдала, хоть была прекрасна и молода. Положение сто крат ее была, читатель, новая знакомка наша, простая, добрая моя параша. Коса змеей на гребне роговом, и за ушей змеёю кудри русы. Косыночка на крестыль узлом, на тонкой шее восковые бусы.